заревели горы, мама. Я и сам уже забыл запах детства, мэн. По подворотням мутят кайф, знаю, кто продал душу дьяволу. И заглянув в глаза таким типам, задаю себе вопрос: зачем, пацан? Прибываю в ах, не молчать же в майк, не страдать же по ночам. Забил, ну бывай. Так и травят разум, разумеется, так и спалят базу. А кто осмелится, чьи слезы пролиты во вред зазря? Сияет слиток из синтетики, вокруг борьба. В моем городе дербанят на куски эту отраву. Заревели горы, все идет по плану.